Знаете, такой удивительный век техники, высоких технологий, когда... Ну, четвертая стена, она уже выстроена, правильно, я сама собой вообще. Лучше всего играется, когда есть полное ощущение, что ты находишься внутри своей головы. Мне этого ощущения сейчас дико не хватает, потому что техника меня подводит. Ну, я думаю, что это временная мера пресечения моих талантов. Я, естественно, занимаю время, потому что слышу шумы с левой стороны. И большинство поэтов я немножко ку-ку. И большинство людей в наше время я немножко ничего не вижу. Ибо зрение мое минус 7. Да. Но я вижу прекрасное шевеление, которое дорого моему сердцу, потому что это мои люди. Все, кто пришел сегодня, мои люди. Ну. Раскрываю ладони, и птицы летят на юг. Я умею огонь, а вы бы так не смогли. Смерть приходит и шепчет: да ты, блин, поэт мой друг. Я смеясь говорю: целуй меня и вали. Отче наш, не беси меня ласковый, не беси. Я ищу BBC, попадаю на первый канал. Как же ты меня, Господи Боже мой, доконал. Я опять без сил. Умирать не страшно, закрой глаза и иди. Не мудри, придумывай мантры, смотри и пой. Это кажется только, что ты беспросветно один. Смерть по левую руку, дурак, я всегда с тобой. И пускай звездные пылью мне тут не марать порог. Ну куда вообще себя, сволочь, не присобачь? Есть в груди эта сладкая боль по имени Бог. На устах Саш, Баш, и пред этой истиной каждой совсем ногой. И под эту вот песню пляши, пляши на костях. Я умею огонь. Ведь я же умею огонь. Он большой, как стяг.